Канон покаянный ко Господу нашему Иисусу Христу. Как по суше прошел Израиль по бездне стопами, и взывал гонителя фараона, видя утопавши, Богу победную песнь воспою. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне приступил я, грешный и обремененный, к Тебе, Владыке и Богу моему, но не смею взирать на небо, только молю, возглашая. Дай мне, Господи, разум, чтобы оплакивал я дела мои горько. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. О горе мне грешному! Более всех людей злосчастен я, покаяния нет во мне. Дай мне, Господи, слезы, чтобы оплакивал я дела мои горько. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безумный несчастный человек, ты время в лености губишь. Помысли о жизни своей и обратись ко Господу Богу и плачь о делах своих горько. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Матерь Божия Пречистая, взгляни на меня грешного и от сети дьявола избавь меня, и на путь покаяния направь меня, чтобы оплакивал я дела мои горько. Нет святого, как Ты, Господи Боже мой, возвысивший достоинство верных Тебе благой и утвердивший нас на камне исповедания Твоего. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Когда поставлены будут престолы на страшном суде, тогда дела всех людей откроются. Горе там будет грешным в муку отсылаемым. И, зная это, душа моя, раскайся в злых делах Твоих. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Праведники возрадуются, а грешники возрыдают. Тогда никто не сможет помочь нам, но дела наши осудят нас. Потому прежде конца раскайся в злых делах Твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Увы мне многогрешному! Я делами и мыслями осквернившись, ни капли слез не имею от жестокосердия. Ныне воспрянь от земли душа моя, и раскайся в злых делах Твоих. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Вот взывает Госпожа Сын Твой, и нас научает доброму. Я же, грешный, всегда бегу от добра. Но Ты, милостивая, помилуй меня, чтобы я раскаялся в делах моих злых. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Помышляю о дне страшном и оплакиваю злые мои деяния. Как я дам ответ бессмертному царю? Или как дерзну я, блудный, взглянуть на судью? Милосердный Отче, Сын Единородный и Дух Святой, помилуй меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Ныне, связанный многими узами грехов и теснимый лютыми страданиями и бедами, к Тебе прибегаю, моему спасению, и взываю, помоги мне, Дева, Матерь Божия. Христос – моя сила, Бог и Господь, Святая Церковь благоговейно поет, возглашая от чистого разума, в Господе торжествуя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Широк путь здесь, и легко делать приятное, но горько будет в последний день, когда душа с телом разлучаться будет. Храни себя от того, человек, ради Царства Божия. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Зачем бедного обижаешь, плату работника присваиваешь, брата своего не любишь, к блуду и гордыне стремишься? Оставь же все это, душа моя, и раскайся ради Царства Божия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! О безумный человек,
доколе увязаешь, словно пчела, собирая богатство свое. Ведь вскоре погибнет оно, как прах и пепел. Но ты прежде взыщи Царство Божие. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Госпожа Богородица, помилуй меня грешного, и в добродетели укрепи, и сохрани меня, чтобы внезапная смерть не похитила меня не готового, и доведи меня, Дева, до Царства Божия. Божественным светом своим благой, души с рассвета к тебе стремящихся, любовью озари, молюсь я, чтобы знать тебя, Слово Божие, истинного Бога, от мрака грехов к себе призывающего. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вспомни, несчастный человек, насколько лжи, клевете, разбою, немощам, словно лютым зверям, порабощен ты по грехам своим. Душа моя грешная, того ли желала ты? Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Трепещут члены тела моего, ибо я всеми ими провинился, глазами взирая, ушами слушая, языком говоря злое, всего себя гиенне предал. Душа моя грешная, этого ли желала ты? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Блудного сына и разбойника кающегося принял ты к себе, Спаситель. Но лишь я один так греховной ленью отягчен и злым делам порабощен. Душа моя грешная, этого ли желала ты? И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Дивная и скорая помощница всем людям, Матерь Божия, помоги мне недостойному, ибо душа моя грешная возжелала того. Житейское море видя, поднимающиеся волнами искушений, я к тихой пристани твоей прибегнув, взываю тебе. Возведи от гибели жизнь мою многомилостивой. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Жизнь земную я блудно прожил и душу во тьму предал. Ныне же молю тебя, милостивый владыка, освободи меня от этого рабства врагу и дай мне разум исполнять волю твою. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Кто совершает такое, как я? Ибо как свинья лежит в грязи, так же и я греху служу. Но ты, Господи, исторгни меня из гнусности той и дай мне сердце, чтобы исполнять заповеди твои. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Воспрянь к Богу, несчастный человек, вспомнив свои согрешения, припадая ко Творцу, проливая слезы и стеная. Он же, как милосердный, даст тебе ум познать волю Его. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Богородица Дева, от видимого и невидимого зла сохрани меня пречистое, и прими прошения мои, и передай их Сыну Твоему, да даст мне ум исполнять волю Его. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Душа моя, зачем грехами богатеешь? Зачем волю дьявола исполняешь? На что надежду возлагаешь? Перестань так поступать и обратись к Богу, с плачем взывая. Милосердный Господи, помилуй меня грешного. Помысли, душа моя, о горьком часе смерти и о страшном суде Творца Твоего и Бога. Ведь тогда ангелы грозные возьмут тебя, душа, и в вечный огонь введут. Так покайся же прежде смерти, взывая: Господи, помилуй меня грешного. Росоносную соделал печь ангел для благочестивых отроков, а Божие веление, халдеев опалявшее, мучителя убедило взывать: благословен ты, Боже отцов наших.
помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не полагайся, душа моя, на тленное богатство и на неправедное стяжание, ведь не знаешь ты, кому все это оставишь. Но воззови, помилуй меня, Христе Боже недостойного. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не надейся, душа моя, на телесное здоровье и на скоро приходящую красоту. Ведь ты видишь, как сильные и молодые умирают. Но воззови, помилуй меня, Христе Боже, недостойного. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Вспомни, душа моя, о вечной жизни и о Царстве Небесном, уготованном святым, и о тьме внешней и гневе Божием злым, и воззови, помилуй меня, Христе Боже, недостойного. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Припади, душа моя, к Божией Матери, и помолись ей, ибо она — скорая помощница кающимся, умолит Сына, Христа Бога, и Он помилует меня недостойного. Из пламени Ты для благочестивых росу источил, и жертву праведника водою попалил, ибо Ты все совершаешь, Христе, одним Своим хотением. Тебя мы превозносим во все века. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Как мне не плакать, когда помышляю о смерти, ибо видел я лежащего во гробе брата своего, бесславным и безобразным. Чего же я жду и на что надеюсь? Только дай мне, Господи, прежде конца покаяния. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Как мне не плакать, когда помышляю о смерти, ибо видел я лежащего во гробе брата своего, бесславным и безобразным. Чего же я жду и на что надеюсь? Только дай мне, Господи, прежде конца покаяния. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Верую, что Ты придешь судить живых и мертвых, и все по чину своему станут, старые и молодые, владыки и князья, девы и священники. Но где окажусь я? Потому взываю, дай мне, Господи, прежде конца покаяние. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородица, прими недостойную молитву мою и сохрани меня от внезапной смерти, и даруй мне прежде конца покаяние. Невозможно людям увидеть Бога, на которого не смеют полки ангелов взглянуть, но через Тебя Всечистое стало видимым для смертных Слово воплощенное. Его величая, мы вместе с небесными воинствами Тебя восхваляем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне к Вам прибегаю, ангелы, архангелы и все небесные силы, у престола Божия стоящие. Молитесь Творцу Своему, да избавит Он душу мою от муки вечной. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне плачу пред Вами, святые праотцы, цари и пророки, апостолы и святители, и все избранники Христовы. Помогите мне на суде, да спасет Господь душу мою от силы вражей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Ныне к Вам возношу руки, святые мученики, пустынники, девственники, праведники и все святые, молящиеся ко Господу за весь мир. Да помилует Он меня в час смерти моей. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Матерь Божия, помоги мне, на Тебя сильно надеющемуся. Умоли Сына Своего, да поставит Он меня недостойного справа от Себя, когда сядет судить живых и мертвых. Аминь. Владыка Христе Боже, страданиями Своими страсти Мои исцеливший,
и ранами своими язвы мои уврачевавший. Даруй мне, много пред Тобою согрешившему, слезы умиления. Даруй моему телу принять благоухание животворящего тела Твоего, и подай душе моей сладость Твоей драгоценной крови вместо горечи, которой напоил меня враг. Возвысь к себе мой ум, к земле поникшей, и возведи из пропасти погибельной. Ибо нет во мне покаяния, нет во мне умиления, нет во мне слезы утешительной, приводящей детей к своему наследству. Омрачился я разумом в житейских страстях, в болезни не могу воззреть на Тебя, не могу согреться слезами любви к Тебе. Но, Владыка Господи Иисусе Христе, сокровищница благ, даруй мне покаяние полное и в поисках Тебя трудящееся с любовью сердце. Даруй мне благодать Твою и обнови во мне черты Твоего образа. Я оставил Тебя, не оставь меня. Выйди искать меня, приведи на свое пастбище и приобщи меня к овцам Твоего избранного стада. Воспитай меня с ними от хлеба божественных Твоих таинств, по молитвам Пречистой Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойно есть воистину прославлять Тебя, Богородицу, вечно блаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честью высшую херувимов и несравненно славнейшую серафимов, девственно Богослово родившую, истинную Богородицу, Тебя величая. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Иисусе Христе, Сын Божий, по молитвам Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных отцов наших и всех святых, помилуй нас.